Всем доброго времени суток! Сегодня хочу поделиться с вами вызовом на ветер. То есть сделать вызов на человека, чтобы объявился, появился, написал, позвонил, пришел, прилетел, прибежал на ветер. Для этого вам, во-первых, нужна растущая луна, которая у нас идет на данный момент. Вы выходите на улицу, и если есть такая возможность, также можете немного высунуть голову с окна, либо с балкона. Не полностью, но немножко, чтобы ветер трепал ваши немного волосы. Сильный ветер, не сильный, не важно. Подготовились, да. И читаете заговор. Ветер пыль метет, тучи гонит, слова несет. Отнеси ветер к имя человека. Мои слова. Черт на ветер, черт против ветра. И мой вызов с ним. Имя человека. Где бы ты ни хаживал, где бы твое слово тело свое не нашивал, а душу ко мне, ваше имя принесешь. Данный заговор вы читаете 13 раз. После этого, если вы находились на улице, уходите, ни с кем не разговаривая, никуда не оборачиваясь. Если вы делали заговор дома, то есть с окна, либо с балкона, также уходите, закрываете и не оборачиваетесь. Постарайтесь сделать данный заговор вечером, чтобы ни с кем после заговора не разговаривать. На этом у меня все. Желаю всем всего самого хорошего. Берегите себя, берегите своих близких. Всем спасибо. Всем пока.